Здравствуйте, дорогие ребята и уважаемые взрослые! Мы продолжаем наши вечера «Сказки у камина». Сегодня мы послушаем украинскую сказку «Хороший порядок». Жили себе муж с женой, и росла у них маленькая дочка, красивая, пригожая. Родители были люди зажиточные, дочку холили, нежели, вот и вырастили белоручкой. Делать ничего не умеет, только и знает наряжаться да плясать. Отец с матерью, глядя на нее, тужат, сетуют. И в кого она ленивая, нерадивая уродилась? Замуж выйдет, нагорюется, и мужу с такой женой жить, горе горевать. А женихи тут как тут. Один, другой, третий сватаются. А отец с матерью первонаперво женихам говорят: мы свою дочь всяким добром наделим, богатое приданое за ней дадим, только пусть она у вас не работает. Выниженная она у нас, делать ничего не умеет. Так с одним женихом, с другим поговорили. А женихи, как услышат такие речи, прочь, да подальше. Глядишь, и нет никого. Как-то раз встретился отец Белоручки на ярмарке со своим старинным приятелем, крестьянином из другого села. Сидят они за столом, разговаривают про то, про сё. «А что, — говорит приятель, — у тебя ведь дочь, невеста на выданье, а у меня меньшой сын, жених. Может, породнимся?» «А чего ж не породниться? Породниться можно, только уговор такой: не заставляй мою дочку работать. К работе она не приучена и ничего делать не умеет». «А коли научится?» — спрашивает отец жениха. «Добре», — невестин отец говорит, — «только не надо ее заставлять, а то станет на меня обижаться». Подумал женихов отец и говорит: «Хорошо, давай, по рукам, пусть так. Ну, засылай сватов». В скором времени принялись свадьбу играть. Целую неделю гуляли, пировали, и вот, наконец, свадебный пир окончился. Свекор рано встал и принялся распоряжаться. Одного сына на работу послал, другому, третьему дело отвел. Невестки и дочки кто куда разошлись, каждое дело нашлось. Свекровь принялась обед варить, а сам старик стал на дворе что-то мастерить. Одна молодая невестка сидит в хате, ничего не делает. Никто ей ничего не сказал, и она ни у кого ничего не спрашивала. Сидит себе и сидит. Когда пришло время обедать, вся семья собралась, сели за стол. Свекор стал спрашивать: «Ну, рассказывайте, кто чего делал?» И каждый отвечал. Старшая дочка молчит, ничего не говорит. Отец к ней: «А ты, Доню?» «Я, тату, ничего не делала», — тихонько дочь промолвила. «А коли ничего не делала, — отец говорит, — так чего села за стол? Ведь порядок знаешь». Дочь молча вышла из-за стола, села на лавку возле порога и сидит. А молодую невестку никто ни о чем не спрашивает, и она вместе со всеми пообедала. После обеда опять все разошлись кто куда, и старшая дочка, которая до обеда не работала, тоже принялась за дело. Только одна молодуха по-прежнему сидит в хате и ничего не делает. Вечером, когда сели ужинать, старик снова стал каждого спрашивать, кто что делал. Все рассказывали. Только средняя дочь сказала: «А я, тату, от обеда до ужина ничего не делала». Проговорила так средняя дочь и тотчас вышла из-за стола. А молодая невестка приглядывается, прислушивается и после ужина подсела к средней заловке. «Что же, сердце мое, у вас тут творится?» «Такой уж у нас порядок, сестрица», — заловка ей шепчет. «Кто ничего не делал, тому за столом места нет». «А чего ж меня про работу не спрашивают?» — спрашивает молодая. «Так ведь ты, сестрица, покуда еще как гостья», — заловка отвечает. «А вот как обживешься, так и тебя станут спрашивать». На другой день, когда все разошлись на работу, молодуха спрашивает у свекрови: «А мне, мама, чего делать?» «Возьми, Доню, веничек,
говорит свекровь, да подмети хату и сени. Подмела молодая невестка и хату, и сени. А тут как раз все собрались к обеду. Сели за стол. И опять свекор спрашивает каждого, кто и что делал. Все рассказывают. Тут и молодуха заговорила. А я, таточку, хату до сени подмела. А, моя любая, свекор ей говорит, я тебя и не спрашиваю, знаю я, что ты из хорошего рода, родители твои работящие, а ты вся в них пошла. Знаю, что без дела сидеть не станешь, потому тебя и не спрашиваю. После обеда все разошлись, кто куда на работу, а молодая невестка спрашивает у свекрови, а мне что делать? Возьми, доченька, ведра, воды наноси, а потом коров загони во двор, да вместе со мной подоешь. Когда ужинать садились, свекор и говорит, вот какая у нас молодушка, умница-разумница, сама работу ищет. Сегодня и по воду ходила, и коров доила. На другой день молодая невестка в огороде полола, коров доила, хату до сени подмела. И так день за днем ко всякой работе приучалась. И обед варить, и хлебы печь научилась. Все стало по хозяйству делать. И никто ее не понуждал, а только все похваливали, да хорошим примером учили. Прошло недели 2. Родители дочку вспомнили. «Мне что-то не дужится, — говорит мать. А ты, старик, пошел бы да проведал дочку, как она там в чужом доме привыкает, как обживается». «А и правда, надо сходить, — говорит отец». Управился со своими делами и пошел. Пришел и видит, что такое. Его дочка обед варит, по хозяйству управляется. Увидала отца, обрадовалась, поздоровалась, а сама опять за работу поскорее принялась. И так все у нее споро да ладно выходит, что отец диву дается. Потом спрашивает, как тебе, доченька, тут живется? Хорошо, таточку, отвечает дочь. Гляжу, ты обед варишь. Разве умеешь? Умею, таточку. Да ведь у нас так, таточку, прибавила дочь. Кто не работает, тот и не ест. Уж такой порядок. Ну,